Как же я устала. Может, пойду посплю? Да, классная идея, пойду посплю. Привет. Ну, привет. Го гулять. Я думаю, ты уже знаешь мой ответ. Окей, тогда собирайся. Уже собираюсь. Тогда пока. Пока. Боже, почему так долго? Сори, маску искала. Ладно, пошли. Го здесь. Ну, го. Я хочу маску. Так иди и возьми. А если она тебе не даст, просто зови меня. Хорошо. Ты ведь подай мне маску? Нет, я ее покупала за свои деньги. Отдала живо свою маску. Девочка, я тебе все сказала, бесплатно я ее не отдам. Значит, я позову свою маму. И вы пожалеете, что не отдали мне маску. Ну, зови, нам-то что? Мама! Вы чё, моей дочке хотите маску отдавать? Мы сказали, мы ей бесплатно не отдадим. И все. Отдадите еще как. Женщина, мы вам уже все объяснили. Раз не хотите по-хорошему, будет по-плохому. Теперь твоя очередь. Господи, очередная ж мамка. Ну все, доченька, пошли, раз не хотят давать маску, мы другую найдем. Вот это приключение. И не говори. Чё ты так смотришь? Твоя камера это все снимала.